С праздником, дорогие товарищи! Остались самые выносливые. Все уже ушли. Но ничего, я для вас спою. Искры камина горят, как рубины, и вылетают дымком голубые. Неправильно. Искры камина горят, как рубины, и вылетают дымком голубым. Из молодого красивого юного стал я угрюмым больным собой. Из молодого красивого юного стал я угрюмым больным собой. Жизнь пролетела в делах и заботах, жизнь пронеслась среди веселых пирог, и только под старость злодейка подкрала сердцу больному шальная. Что же мне делать, коли юность утратила? Что же мне делать, куда же пойти? Но нет, не могу я с тобой, черноглазая, горем делиться и счастьем. Лучше пойдем мы с тропинкой радуги, счастье другим ты найдешь, а я же пойду той тропинкой не хуже, где ты меня не найдешь. Если ты встретишь другого товарища, если полюбишь сильнее, чем меня, но нет, не гаси в моем сердце пожарища то, что сумела зажечь. Искры камина горят, как рубины, и вылетают дымком голубым. Из молодого красивого юного стал я, друзья, вот таким. Спасибо, Иван Григорьевич. Спасибо.